мы смонтировали дымоход, к нам приехали наши дорогие заказчики, и мы вместе решили первый раз затопить наш прекрасный отопительный прибор и посмотреть, как он горит. Вниз мы укладываем дрова крупной фракции, второй ряд средний, вот, потому что горение осуществляется сверху вниз. Оно так будет гореть красиво, долго и эффективно. Сверху берем совсем щепочки. Грошевную заслонку, значит, сначала открываем шильдерную заслонку против часовой стрелки до конца. Вот такой звук, слышите, вот. Да. Это вот она открыта. Подача воздуха здесь и здесь. Все открыто получается, все подачи воздуха, все открыто. Сейчас мы будем использовать как открытый пока камин, то есть, чтобы можно было наблюдать, там, что дрова трещали, запах шел.